В хаосе 7 апреля 2010 года, когда разъяренная толпа уже штурмовала ворота Белого дома в Бишкеке, в одном из кабинетов на 7 этаже группа офицеров личной охраны судорожно пыталась уничтожить содержимое неприметного серого сейфа. Они сжигали бумаги прямо в металлических урнах, а жесткие диски разбивали прикладами автоматов. Но времени катастрофически не хватало. Впоследствии среди полуобгоревших страниц следователи обнаружат документ под кодовым названием «Семейный баланс». Бумагу, которая никогда не должна была попасть в руки простых граждан. В этом досье содержались не просто номера банковских счетов, а детальная схема того, как каждый литр бензина, каждый телефонный звонок и каждый киловатт электроэнергии в стране генерировали прибыль для одной конкретной фамилии. Почему этот документ не успели вывести вместе с остальным архивом? И какие именно суммы стояли напротив имен тех, кого народ называл принцами? Представьте себе страну, где президентский дворец превратился не в центр управления государством, а в штаб-квартиру закрытого акционерного общества, где акционерами являются только члены одной семьи. В 2005 году, когда Курманбек Бакиев пришел к власти на волне народных надежд, никто не мог предположить, что всего через пару лет страной будет управлять не избранный лидер, а теневой кабинет, состоящий из его сыновей и братьев. Это была уникальная система, где официальные министры боялись не президента, а молодого человека 30 лет, который не занимал никаких выборных должностей, но одним звонком мог остановить работу целого завода или перенаправить бюджетные потоки. Как получилось, что опытный партийный функционер позволил своим детям превратить государство в личную кормушку? И в какой момент отец потерял контроль над аппетитами своих сыновей? История этого кланового захвата началась незаметно, с тихих перестановок в кабинетах и назначения своих людей на ключевые финансовые потоки. Свидетели тех лет, бывшие чиновники, которые согласились говорить только на условиях полной анонимности, рассказывают, что уже к 2007 году в стране сформировалась параллельная структура власти. Если вы хотели решить вопрос с таможней, налогами или лицензией на недра, вам бесполезно было идти в профильное министерство. Все дороги вели в неприметный офис в центре города, где сидели доверенные лица Максима Бакиева. Это была система, выстроенная с пугающей эффективностью. Государственная машина работала как ширма, а реальные решения принимались узким кругом лиц за закрытыми дверями элитных особняков. Но была ли эта узурпация власти планом самого президента, или он сам стал заложником амбиций своих детей, которые решили, что Кыргызстан — это их наследственное владение? Самым циничным проявлением этой власти стало отношение к энергетике, когда целая страна погрузилась во тьму ради сверхприбылей нескольких человек. В архивах Генеральной прокуратуры хранятся показания инженеров, которых заставляли искусственно спускать воду из Токтагульского водохранилища, чтобы создать дефицит электроэнергии и обосновать необходимость веерных отключений. Пока простые люди в регионах сидели без света и тепла, замерзая в своих домах, специальные фирмы-посредники продавали эту же электроэнергию за рубеж или внутренним потребителям по завышенным тарифам. Это был бизнес на холоде, схема, в которой страдания миллионов людей конвертировались в доллары на офшорных счетах в Белизе и Великобритании. Знал ли Курманбек Бакиев, что его сын строит свою империю на ледяных слезах пенсионеров, или «золотая пелена» власти окончательно отгородила его от реальности? В подвалах здания, где раньше располагалась служба национальной безопасности, до сих пор можно найти следы той тотальной системы слежки, которую выстроил брат президента Жаныш Бакиев.
Это был не просто контроль за оппозицией, это была паранойя, возведенная в абсолют. Прослушивались телефоны не только политических противников, но и лояльных министров, бизнесменов и даже членов собственной семьи. В распоряжении следствия оказались тысячи часов аудиозаписей, на которых обсуждаются не государственные интересы, а рейдерские захваты, устрашение конкурентов и распределение долей от контрабанды. Эти записи рисуют портрет людей, которые искренне верили, что они пришли навсегда, и что закон писан для других, но не для них. Что заставляло их думать, что они смогут вечно держать в страхе целый народ? И почему никто из ближайшего окружения не осмелился сказать президенту, что его трон стоит на пороховой бочке? Существует легенда о «черной кассе Бакиевых», огромном количестве наличных денег, которые хранились в специально оборудованных бункерах на юге страны и в банковских ячейках за рубежом. Финансовая разведка разных стран годами пыталась отследить маршруты этих капиталов, которые выводились через сложную сеть подставных фирм и латвийских банков. Речь идет не о миллионах, а о миллиардах, которые были выкачаны из экономики бедной страны через схемы с поставками топлива на американскую авиабазу и махинации с государственными казначейскими векселями. Эти деньги могли бы пойти на строительство школ, больниц и дорог. Но вместо этого они превратились в элитную недвижимость в Лондоне и Минске. Если мы знаем схемы, по которым уходили деньги, почему до сих пор ни один цент из этих украденных миллиардов не вернулся в бюджет Кыргызстана? В закрытых отчетах международных аудиторов, которые были приглашены для анализа деятельности Азия Универсал Банка после революции, фигурирует термин «государство в государстве». Этот банк, фактически принадлежавший окружению Максима Бакиева, стал кровеносной системой всего режима, через которую проходили бюджетные платежи, пенсии и пособия. Документы показывают, что банк использовал средства социального фонда для рискованных операций на фондовых рынках, фактически играя в казино деньгами стариков и инвалидов. Это была грандиозная финансовая пирамида, построенная под прикрытием президентского мандата, и ее крах был лишь вопросом времени. Как получилось, что международные финансовые институты годами закрывали глаза на то, что главный банк страны превратился в гигантскую отмывочную машину для правящего клана. Особое место в этой истории занимают так называемые «принцы», дети и племянники, которые вели образ жизни голливудских звезд в стране, где средняя зарплата едва превышала $100. Их вечеринки в закрытых клубах Бишкека и на побережье Иссык-Куля обрастали легендами, рассказывают о приглашенных звездах мировой эстрады, о реках дорогого шампанского и о том, как перекрывались целые улицы ради проезда их кортежей. Это демонстративное потребление, эта кричащая роскошь на фоне нищеты вызывала у людей не просто зависть, а глухую, тяжелую ненависть, которая копилась годами. Неужели они не чувствовали, как сгущается воздух вокруг них? Или чувство безнаказанности настолько опьянило их, что они потеряли инстинкт самосохранения? Среди уничтоженных в 2010 году документов были и планы по передаче власти, которые, по слухам, разрабатывались в недрах секретариата президента. Согласно этим планам, Курманбек Бакиев должен был стать лишь первым звеном в династии, передав бразды правления своему сыну Максиму через конституционную реформу и создание президентского совещания. Это была попытка превратить республику в наследственный султанат, замаскированный под демократические процедуры, и подготовка к этому шла полным ходом. Менялись законы, зачищалось информационное поле, устранялись любые альтернативные лидеры. Если бы апрельские события не произошли, как выглядел бы Кыргызстан сегодня под управлением человека, который рассматривал страну исключительно как бизнес-проект?
Но самым страшным секретом режима были не деньги, а то, как они готовы были защищать свою власть. В сейфах службы государственной охраны были найдены детальные планы операций по подавлению массовых беспорядков, которые предусматривали использование снайперов и специальной техники против мирного населения. Эти документы, подписанные высокими чинами, доказывают, что кровопролитие 7 апреля не было случайностью или эксцессом исполнителя. Это был заранее подготовленный сценарий на случай угрозы трону. Люди, отдававшие эти приказы, были уверены, что страх — это единственная валюта, которая имеет значение в политике. Готовы ли мы сегодня, спустя годы, назвать всех поименно, кто ставил свои визы на этих преступных приказах? Или многие из них до сих пор ходят среди нас, сменив мундиры на дорогие костюмы? Архивы, которые удалось спасти, говорят нам о том, что система Бакиевых не исчезла бесследно в один день. Она пустила глубокие корни в бюрократии, в судебной системе и в бизнесе. Многие схемы, разработанные талантливыми менеджерами из окружения Максима, продолжали работать и после бегства семьи, просто сменив бенефициаров. Это история о том, как коррупция становится институтом, как она разъедает государство изнутри, превращая его в пустую оболочку. Мы должны заглянуть в эти папки с грифом «секретно», чтобы понять механику этого грабежа, потому что без понимания прошлого мы рискуем однажды снова проснуться в стране, где власть передается по наследству вместе с правом на казнократство. Что именно скрывали те несколько страниц, которые так и не удалось восстановить, и чьи еще имена могли бы всплыть, если бы огонь во дворе Белого дома не сделал свое дело. В этой главе мы откроем дверь в темные коридоры власти, где решались судьбы миллионов, и покажем вам документы, которые должны были быть уничтожены. Мы пройдем по следам исчезнувших миллиардов и попытаемся понять психологию людей, которые, называя себя патриотами, грабили свою родину с цинизмом оккупантов. Это не просто история одной семьи, это анатомия власти, которая потеряла связь с реальностью и народом. Готовы ли вы узнать правду о том, как на самом деле управлялся Кыргызстан в те золотые для клана и черные для народа годы? Глава «Архивы». Что скрывали и уничтожали. В подвалах здания финансовой полиции, в комнате с особым температурным режимом, хранятся коробки с вещественными доказательствами, которые чудом уцелели в хаосе революции. Среди них частично восстановленные серверы Азия Универсал Банка и личные ноутбуки помощников Максима Бакиева, которые были брошены в спешке бегства. Эти цифровые носители содержат терабайты информации, электронные таблицы, сканы контрактов, переписку в защищенных мессенджерах и, самое главное, реестры теневых выплат чиновникам, судьям и журналистам. Почему содержание этих дисков до сих пор не опубликовано полностью? И какие влиятельные фигуры нынешней политики могут бояться того дня, когда эти архивы будут расшифрованы до последнего байта? Одним из самых шокирующих открытий в этих архивах стали документы, касающиеся так называемого Фонда развития, структуры, которая официально должна была инвестировать в экономику Кыргызстана. На деле же бумаги показывают, что этот фонд использовался как гигантский пылесос для вывода российских кредитов и государственных активов в офшорные зоны. Мы видим проводки на сотни миллионов долларов, которые уходили на счета фирм-однодневок, зарегистрированных на подставных лиц на Каймановых островах и Сейшелах. Схемы были настолько запутанными, что даже опытным международным следователям потребовались годы, чтобы распутать этот клубок. Но конечные бенефициары всегда вели к одной и той же фамилии. Как им удавалось проворачивать такие операции под носом у международных наблюдателей и партнеров? И кто помогал им легализовывать эти средства в западных банках? Особый интерес представляют уничтоженные,
но частично восстановленные списки личного состава неофициальных силовых групп, которые курировал Жаныш Бакиев. Это были не сотрудники милиции или армии, а спортсмены, бывшие уголовники и наемники, которые получали зарплату в конвертах и выполняли самую грязную работу — от рейдерских захватов бизнеса до запугивания активистов. В архивах найдены ведомости с их позывными и суммами выплат, которые исчислялись тысячами долларов в месяц, огромные деньги для того времени. Эти документы доказывают, что власть опиралась не на закон, а на грубую силу, создав свою собственную претарианскую гвардию, верную только клану. Где сейчас эти люди, чьи имена значатся в черных ведомостях, и не интегрировались ли они в новые криминальные или силовые структуры? В папках с грифом «Совершенно секретно» также были найдены проекты указов и законов, которые готовились к принятию в 2010 году и должны были окончательно зацементировать власть семьи. Среди них проект передачи стратегических месторождений золота и редкоземельных металлов в управление компаниям, аффилированным с Максимом Бакиевым, без всяких тендеров и конкурсов. Если бы эти документы были подписаны, национальные богатства страны юридически безупречно перешли бы в частную собственность клана на десятилетия вперед. Это был план тотальной приватизации государства, который сорвался буквально в последний момент. Осознаем ли мы, насколько близко страна стояла у края пропасти, когда ее недра могли стать частной собственностью одной семьи? Но, пожалуй, самым циничным документом является обнаруженная переписка между членами семьи, где они обсуждают народ Кыргызстана не как граждан, а как ресурс или электоральную массу, которой нужно управлять с помощью кнута и пряника. В этих письмах нет ни капли сочувствия к бедности людей, только холодный расчет. Сколько нужно потратить на подкуп голосов, сколько на пропаганду, а сколько можно срезать с социальных программ. Это взгляд колонизаторов на туземцев. Взгляд людей, которые ментально уже давно жили не в Бишкеке, а в своих лондонских особняках. Что чувствует человек, читая эти строки, зная, что его судьбу решали люди, презиравшие собственный народ? Среди бумаг, которые пытались сжечь в первую очередь, были и досье на оппозиционных политиков, подробные отчеты о их личной жизни, бизнесе, слабостях и компромате. Спецслужбы собирали эту информацию годами, используя незаконную прослушку и наружное наблюдение, чтобы в нужный момент шантажировать или дискредитировать любого, кто посмеет поднять голову. Эти папки — свидетельство того, что в стране была построена система тотального контроля, где никто не мог чувствовать себя в безопасности. Остались ли копии этих досье у тех, кто сбежал? И не используют ли они этот компромат до сих пор, чтобы влиять на политику в Кыргызстане из-за рубежа? Еще одна загадка архивов — это исчезнувшие оригиналы договоров по поставкам топлива на базу Манас. Известно, что эти контракты приносили баснословную прибыль, но ключевые документы, показывающие распределение долей между членами семьи и их партнерами, бесследно исчезли. Следователи находили лишь косвенные улики, черновики и записки, но главные юридические бумаги словно растворились в воздухе. Кто-то очень позаботился о том, чтобы зачистить именно этот финансовый след, ведущий к самым верхам международной политики. Возможно ли, что эти документы хранятся где-то в надежном месте как страховка, гарантирующая неприкосновенность беглого президента и его семьи? Мы также нашли свидетельства того, как систематически уничтожалась экономическая статистика, чтобы скрыть реальное положение дел в стране. В архивах Нацстаткома были обнаружены директивы из администрации президента с требованием корректировать цифры по инфляции, безработице и уровню бедности. На бумаге страна процветала, ВВП рос, а на деле экономика летела в пропасть. Но президенту докладывали только приятные новости.
Это была жизнь в королевстве кривых зеркал, где ложь стала государственной идеологией. Как долго могла продержаться система, построенная на тотальном обмане, и понимали ли сами правители, что они верят в собственные выдуманные цифры? История с архивами Бакиевых — это урок того, что рукописи не горят, но они могут быть надежно спрятаны. То, что мы увидели, лишь верхушка айсберга, малая часть огромного массива информации о том, как грабили страну. Но даже этих обрывков достаточно, чтобы вынести исторический приговор системе кланового правления. Вопрос лишь в том, усвоили ли мы этот урок, или где-то в новых кабинетах уже пишутся новые секретные протоколы и создаются новые теневые схемы. Глава. Восхождение тени. Представьте себе закрытый ужин в элитном ресторане Бишкека в конце 2005 года, где за одним столом сидят новоизбранный президент и его ближайшие родственники. Официанты, обслуживавшие тот банкет, вспоминают странную атмосферу. Тосты произносил не глава государства, а его младший брат Жаныш, а сын Максим что-то увлеченно рисовал на салфетке, объясняя отцу схемы финансовых потоков. Именно в такие моменты, скрытые от глаз общественности, и формировалась новая структура власти, где Курманбеку Бакиеву отводилась роль публичного лица, а реальные рычаги управления переходили к семье. Как получилось, что человек, обещавший демонтаж семейно-клановой системы Акаева, с пугающей скоростью начал строить свою собственную, еще более жесткую и циничную копию? В первые месяцы после революции 2005 года многие верили, что Бакиев — это народный президент, хозяйственник, который наведет порядок. Но очень скоро в коридорах власти начали шептаться о том, что ни одно серьезное назначение не проходит без одобрения седьмого этажа, где обосновались новые серые кардиналы. Максим Бакиев, которого за глаза называли принцем, не занимал никаких постов, но к его офису выстраивались очереди из министров и бизнесменов, желающих сохранить свои кресла и активы. Это была классическая схема теневого управления. Официальные документы подписывал президент, но решения принимались его сыном, который смотрел на страну как на инвестиционный портфель. Был ли у Курманбека Бакиева шанс остановить это? Или кровные узы оказались сильнее долга перед Конституцией? Жаныш Бакиев, брат президента, взял под свой контроль силовой блок, превратив службу государственной охраны в личную армию, неподконтрольную никому, кроме семьи. Свидетели тех лет рассказывают, как менялась психология сотрудников спецслужб. Главной задачей стала не защита государства, а защита интересов клана и сбор компромата на всех, кто мог представлять угрозу. Жаныш методично расставлял своих людей на ключевые посты в МВД, прокуратуре и судах, создавая круговую поруку, которую невозможно было разорвать законными методами. Это было восхождение силовой тени, которая накрыла страну страхом и беззаконием. Почему парламент и гражданское общество пропустили момент, когда правоохранительные органы превратились в карательный отряд одной семьи? Параллельно с силовым захватом шло экономическое поглощение. Максим Бакиев и его команда молодых финансистов, получивших образование на Западе, начали перекраивать рынок под себя. Они не использовали грубые методы 90-х, они действовали тоньше, через суды, через банкротство, через создание искусственных проблем для бизнеса, которые могли решить только они. Появился термин «рейдерство по-бакиевски», когда процветающее предприятие внезапно оказывалось в долгах, а потом за копейки переходило в собственность подставных фирм, связанных с принцем. Бизнесмены понимали, либо ты платишь дань и отдаешь долю, либо ты теряешь все. Сколько талантливых предпринимателей покинули страну в те годы, не желая работать на обогащение одного клана.
Интересно наблюдать за трансформацией самого Курманбека Бакиева в этот период. Из доступного политика он превращался в недосягаемого монарха. Его окружение создало вокруг него информационный вакуум, фильтруя новости и допуская к телу только тех, кто пел дифирамбы. Бывшие соратники по революции, которые пытались открыть ему глаза на беспредел родственников, один за другим выдавливались из власти или становились врагами. Президент все чаще говорил о стабильности и экономическом чуде, в то время как реальная власть утекала из его рук в руки его сыновей и братьев. Был ли он слеп, или это была сознательная сделка с совестью ради комфорта и безопасности своей семьи? Ключевым моментом в укреплении власти клана стало создание Центрального агентства по развитию, инвестициям и инновациям ЦАРИИ, которое возглавил Максим Бакиев. Это ведомство, по сути, подменило собой правительство, получив контроль над всеми стратегическими проектами и финансовыми потоками. Теперь принц вышел из тени и получил официальный статус, став вторым человеком в государстве, а де-факто первым. Царий планировала грандиозные проекты, приватизацию энергосектора, продажу телекоммуникаций, и все это подавалось под соусом реформ и модернизации. Но за красивыми презентациями скрывалась простая цель — легализовать полный контроль семьи над экономикой страны. Понимали ли международные доноры, с кем они имеют дело, когда жали руку молодому реформатору Максиму? В это же время в стране начали происходить загадочные и трагические события. Странные аварии, исчезновение людей, необъяснимые смерти тех, кто слишком много знал или слишком громко говорил. Тень Жаныша становилась все гуще и страшнее. Люди боялись говорить по телефону, боялись обсуждать политику в кафе. Страх стал фоном повседневной жизни. Режим перешел черту, отделяющую авторитаризм от криминальной диктатуры, где человеческая жизнь не стоит ничего, если она мешает интересам семьи. Как общество, которое всего несколько лет назад свергло одного президента, позволило загнать себя в этот угол страха и безысходности. К 2009 году система казалась монолитной и несокрушимой. Оппозиция была разгромлена, бизнес платил дань, силовики были верны, а деньги текли рекой. Бакиевы начали верить в свою богоизбранность, в то, что они переписали правила игры навсегда. Они строили планы на десятилетия вперед, обсуждая передачу власти внукам, словно Кыргызстан был их частным поместьем. Но именно эта самоуверенность, этот отрыв от реальности и стали началом их конца. Они забыли, что власть, построенная на штыках и воровстве, не может быть прочной, и что терпение народа не безгранично. Видели ли они знаки надвигающейся бури, или блеск золота окончательно ослепил их? Восхождение тени было стремительным и жестоким. Оно показало, как быстро демократические институты могут быть демонтированы, если у власти оказываются люди без моральных тормозов. Это история о том, как семейные узы могут стать удавкой на шее государства. Но самое страшное в этой истории то, что многие архитекторы этой системы, те, кто помогал принцам строить их империю, до сих пор находятся в тени, избежав наказания. Кто они? Эти тихие исполнители, которые своими руками создавали диктатуру, и не ждут ли они нового хозяина, чтобы повторить этот путь? Глава. Кошелек режима. В центре Бишкека, в неприметном здании, работал офис, который знающие люди обходили стороной, но куда стремились попасть все, кто хотел делать большой бизнес в Кыргызстане. Это был неофициальный штаб МГН Групп, компании, ставшей финансовым сердцем Бакиевской империи. Здесь, в прохладных кабинетах с дорогой мебелью, молодые трейдеры и юристы, говорившие на безупречном английском, разрабатывали схемы, которые позволяли выкачивать деньги из воздуха, а точнее, из карманов граждан.
как группа амбициозных финансистов под покровительством президентского сына превратила государственную экономику в свой личный хедж-фонд. Одной из самых наглых схем была афера с поставками авиакеросина на американскую базу «Манас». Годами топливо поставлялось через цепочку офшорных посредников, каждый из которых накручивал свою маржу, оставляя государственному бюджету лишь крохи. Документы, вскрывшиеся после революции, показали, что две компании Manas International Services и Aalam Service были освобождены от акцизных налогов специальными правительственными постановлениями. Это означало, что миллионы долларов, которые должны были идти на пенсии и зарплаты учителям, оседали на счетах фирм, контролируемых семьей. Почему американское правительство, зная о коррупционной составляющей этих контрактов, продолжало работать с этими сомнительными поставщиками? Но аппетиты клана не ограничивались топливом. В 2008 году в стране разразился энергетический кризис, который, как выяснилось позже, был во многом рукотворным. Появились так называемые «ширшовские схемы», усовершенствованные командой Максима. Электроэнергия продавалась частным фирмам-посредникам по заниженным тарифам, а те перепродавали ее потребителям или на экспорт уже по рыночным ценам. Разница оседала в карманах энергобаронов. Пока в родильных домах отключали свет, а школьники учились при свечах, на счетах этих компаний аккумулировались колоссальные суммы. Как люди, называвшие себя патриотами, могли так цинично наживаться на темноте и холоде в собственной стране? Еще одним источником сверхдоходов стала телекоммуникационная сфера. Рейдерский захват крупнейшего сотового оператора и последующая перепродажа его активов — это классический пример того, как работала машина отъема собственности. Сначала на компанию насылали проверки, потом арестовывали счета, а затем появлялся спаситель от семьи, предлагавший продать бизнес за бесценок. Но и этого было мало. Был введен печально известный налог в 60 тыинов за каждое соединение сотовой связи. Это был прямой налог на воздух, который платил каждый житель страны, от школьника до пенсионера, и эти деньги шли прямиком в кошелек режима. Помните ли вы то чувство унижения, когда понимали, что каждый ваш звонок делает богаче семью президента? Банковская система тоже была полностью перекроена под нужды клана. Азия Универсал Банк стал монополистом по обслуживанию государственных счетов, что давало ему доступ к огромным объемам дешевой ликвидности. Используя эти государственные деньги, банк кредитовал проекты, связанные с семьей, и проводил рискованные операции на внешних рынках. Фактически, бюджет страны использовался как залоговое обеспечение для частных авантюр Максима Бакиева. Когда пирамида рухнула, выяснилось, что из банка были выведены активы на сотни миллионов долларов, а дыру в балансе пришлось закрывать государству, то есть нам с вами. Почему Национальный банк, призванный следить за стабильностью системы, играл роль молчаливого соучастника этого грандиозного мошенничества? Особый цинизм ситуации заключался в том, что все эти схемы подавались обществу как экономические реформы и привлечение инвестиций. Максим Бакиев ездил на международные форумы, выступал с презентациями о превращении Кыргызстана в региональный финансовый хаб, в центральноазиатский тигр. Иностранные консультанты за огромные гонорары писали красивые стратегии развития, которые служили лишь дымовой завесой для банального разграбления. Верили ли они сами в свои сказки, или это была часть глобального спектакля, призванного усыпить бдительность народа и мирового сообщества? Нельзя забывать и о контроле над таможней, через которую шли потоки товаров из Китая. Серые схемы растаможки, когда фуры с товаром оформлялись как транзит или по заниженной стоимости, приносили миллионы долларов наличными каждый день. Эти деньги не попадали в бюджет,
Они шли в черную кассу, из которой финансировались выборы, подкуп чиновников и роскошная жизнь семьи. Таможня превратилась в закрытый клуб, куда можно было попасть только по протекции клана, и где должность стоила десятки тысяч долларов. Сколько больниц и школ можно было построить на те деньги, которые растворились в карманах таможенных кошельков Бакиевых. Клан не гнушался ничем. Они пытались приватизировать даже национальную лотерею и паспортную систему. Идея была проста — монополизировать любую сферу, где есть постоянный поток наличных денег. Создавались государственные предприятия, которые тут же передавали свои функции частным партнерам, связанным с семьей. Это была тотальная коммерциализация государства, где каждый шаг гражданина, получение справки, покупка сим-карты, оплата света приносил доход принцам. Чувствовали ли они хоть каплю стыда, обирая собственный народ до нитки, или жадность окончательно вытеснила все человеческое? Кошелек режима пух на глазах, в то время как страна нищала. Внешний долг рос, инфраструктура ветшала, социальное напряжение достигало предела. Но в закрытом мире бакиевской элиты царила эйфория. Деньги казались бесконечными, власть — вечной. Они не понимали, что экономика, построенная на воровстве, не жизнеспособна, и что рано или поздно этот пузырь должен был лопнуть. Вопрос был только в том, какой ценой для страны обойдется крах этой финансовой пирамиды, и кто в итоге заплатит по счетам золотых мальчиков. Сегодня, оглядываясь назад, мы видим не просто коррупцию, а системное ограбление государства, спланированное и осуществленное группой лиц по предварительному сговору. Это был экономический терроризм против собственного народа. Но главный вопрос остается открытым. Удалось ли нам полностью демонтировать эти схемы, или кошелек просто перешел в другие руки, сменив хозяина, но не суть? Глава. Пир во время чумы. Представьте себе закрытую вечеринку в одном из самых дорогих пансионатов на побережье Иссык-Куля летом 2009 года. Очевидцы, работавшие там обслуживающим персоналом, вспоминают, как на частном самолете привозили звезд российской и европейской эстрады, чьи гонорары за один вечер превышали годовой бюджет небольшой сельской школы. Охрана периметра была такой плотной, что даже птица не могла пролететь незамеченной, а гостям на входе заклеивали камеры телефонов специальным скотчем. Что именно происходило за этими высокими заборами и о чем говорили принцы, поднимая бокалы с коллекционным вином стоимостью в несколько тысяч долларов, пока страна задыхалась от безработицы? Этот образ жизни золотой молодежи стал отдельным раздражающим фактором для общества. Максим Бакиев и его окружение не просто тратили деньги, они делали это демонстративно, с вызовом, словно проверяя границы терпения народа. В Бишкеке ходили легенды о закрытых клубах, где входной билет стоил как средняя зарплата бюджетника, и где решались вопросы государственной важности между танцами и игрой в покер. Это была параллельная реальность, где не существовало законов, очередей и дефицита, а любые проблемы решались звонком папе или дяде. Понимали ли они, что каждый такой кутеж, каждая новая дорогая машина в кортеже приближает их к катастрофе? Особую роль в этой ярмарке тщеславия играли так называемые «друзья семьи», молодые бизнесмены, которые внезапно становились владельцами заводов и месторождений. Они копировали поведение Максима, перенимали его манеру одеваться и говорить, создавая касту неприкасаемых. Для них Кыргызстан был не родиной, а территорией охоты, где можно было безнаказанно отбирать понравившийся бизнес или землю. В архивах МВД есть заявления от предпринимателей, которых избивали прямо в их офисах, требуя переписать акции на подставных лиц из этого круга. Почему правоохранительная система, призванная защищать граждан, превратилась в личную охрану для кучки мажоров,
потерявших связь с реальностью. Но самым опасным было то, что эта золотая молодежь начала вмешиваться в кадровую политику государства. На должности заместителей министров и начальников департаментов назначались не профессионалы с опытом, а однокурсники и приятели сыновей президента. Эти молодые люди, не знавшие жизни и не умевшие управлять, принимали решения, от которых зависели судьбы миллионов. Они смотрели на страну через экраны своих мониторов, видя в людях лишь цифры статистики и источники дохода. Как опытный аппаратчик, Курманбек Бакиев допустил, чтобы государственная машина управления превратилась в песочницу для игр его детей. Среди элиты того времени стало модным иметь двойное гражданство и недвижимость за рубежом, словно они заранее готовили себе запасные аэродромы. Лондон, Рига, Дубай. Именно там, а не в Бишкеке, они видели свое будущее и будущее своих детей. Кыргызстан рассматривался лишь как вахтовый поселок, место, где зарабатываются деньги, чтобы потом тратить их в цивилизованном мире. Этот цинизм просачивался сквозь стены дворцов и отравлял общество, порождая тотальное недоверие к власти. Неужели они думали, что народ не чувствует этого презрения и что можно бесконечно долго грабить дом, в котором ты даже не собираешься жить? Кульминацией этого отрыва от народа стала свадьба одного из приближенных к семье, на которую, по слухам, были потрачены миллионы долларов. В то время как в регионах люди собирали кизяк, чтобы отопить дома зимой, в столице гремели салюты, стоимость которых могла бы покрыть долги целого района за электричество. Это был пир во время чумы, демонстрация абсолютной власти и абсолютной безнаказанности. Видели ли они в глазах обслуживающего персонала ненависть, или блеск бриллиантов окончательно ослепил их, не давая разглядеть надвигающуюся бурю? Глава «Геополитический гамбит». В сейфах Министерства иностранных дел хранились черновики дипломатических нот, которые могли бы пролить свет на одну из самых рискованных игр режима Бакиева. Речь идет о судьбе американской авиабазы «Манас» и российском кредите в $300 миллионов. В 2009 году президент публично пообещал Москве вывести американских военных в обмен на финансовую помощь, но затем совершил маневр, который многие дипломаты назвали самоубийственным. База осталась, просто сменив вывеску на Центр транзитных перевозок, а деньги Кремля уже были получены. Кто надоумил Курманбека Бакиева, что он сможет обмануть сразу две сверхдержавы и выйти сухим из воды? Эта двойная игра стала роковой ошибкой, которая лишила режим внешней поддержки в самый критический момент. В Вашингтоне понимали, что имеют дело с ненадежным партнером, которого интересуют только деньги за аренду и контракты на топливо, а в Москве такой финт восприняли как личное оскорбление. Началась информационная война. Федеральные российские каналы, вещавшие на всю республику, начали показывать разгромные сюжеты о коррупции в семье Бакиевых. Это был сигнал элитам и народу. Кремль больше не считает этого президента легитимным партнером. Осознавал ли Бакиев, что, пытаясь усидеть на двух стульях, он сам выбил их из-под себя? Документы показывают, что решение о переименовании базы принималось узким кругом лиц, где главную скрипку играли не дипломаты, а финансисты из команды Максима. Их интересовала не геополитика, а сохранение схем поставок керосина, которые приносили миллионы долларов ежемесячно. Они убедили президента, что деньги решают все, и что великие державы проглотят обиду, если им это будет выгодно. Это была логика бизнесменов, перенесенная на карту большой политики, где действуют совсем другие законы и где предательство не прощают. Как можно было ставить личную прибыль выше национальной безопасности и отношений со стратегическими партнерами? В это же время в Бишкек зачастили эмиссары различных международных финансовых авантюристов.
обещавшие золотые горы и инвестиции в обмен на политическую лояльность. Внешняя политика страны стала хаотичной и непредсказуемой, напоминая метание загнанного зверя. Бакиев пытался найти новых покровителей, заигрывая то с Европой, то с Китаем, но везде натыкался на холодный прагматизм. Никто не хотел вкладываться в режим, который славился своей ненадежностью и коррумпированностью. Чувствовал ли он, как сжимается кольцо международной изоляции, или придворные льстецы убеждали его, что весь мир вращается вокруг Кыргызстана? История с российским кредитом заслуживает отдельного внимания. 300 миллионов долларов, выделенные на строительство Камбаратинской ГЭС, вместо целевого использования оказались в Фонде развития под управлением Максима Бакиева. Часть этих средств была размещена в банках-партнерах, часть ушла на сомнительные проекты, а стройка века так и не сдвинулась с мертвой точки. Это было не просто хищение, это был плевок в лицо стратегическому союзнику. Когда в Москве поняли, что деньги работают не на экономику Кыргызстана, а на обогащение семьи, судьба режима была предрешена. Знал ли Курманбек Бакиев, что, подписывая документы о переводе этих средств в фонд сына, он подписывает свой политический приговор? К началу 2010 года ситуация стала критической. Россия ввела пошлины на горюче-смазочные материалы, что мгновенно взвинтило цены на бензин и продукты в Кыргызстане. Это был прямой экономический удар, ответ за обман и двуличие. Народ, уже измученный тарифами и безработицей, получил новый повод для недовольства, и виновник был очевиден. Внешнеполитические провалы напрямую ударили по холодильнику каждого гражданина. Понимали ли в Белом доме, что геополитика — это не игра в покер, и что за блеф придется платить стабильностью собственной власти? Глава «Искра в пороховой бочке». В начале 2010 года в кабинетах правительства царила странная уверенность в том, что народ стерпит все. Именно тогда было принято решение, ставшее фатальным: продажа стратегических энергокомпаний «Северэлектро» и «Кыргызтелеком» за смехотворные суммы частным инвесторам, связанным с семьей. Но главным ударом стало резкое повышение тарифов на электроэнергию и тепло сразу в 2 раза, а на сотовую связь был введен тот самый налог в 60 тыенов. Это было похоже на социальный эксперимент. Сколько еще можно затянуть гайки, прежде чем резьба сорвется? Кто убедил президента, что люди проглотят это грабительское повышение цен без сопротивления? Первые сигналы беды пришли из Нарына, самого холодного и сурового региона страны. Там, где зима длится полгода, счета за электричество стали неподъемными для большинства семей. Люди вышли на площадь не из-за политики, а от отчаяния, требуя отмены драконовских тарифов. Но вместо диалога власть ответила угрозами и игнорированием. Премьер-министр Данияр Усенов цинично заявил, что если кому-то дорого жить в Кыргызстане, они могут уезжать. Эта фраза стала спичкой, брошенной в бочку с бензином. Неужели они настолько потеряли инстинкт самосохранения, что позволили себе открыто издеваться над собственным народом? В архивах спецслужб сохранились донесения из регионов, в которых офицеры на местах предупреждали центр. Напряжение растет, люди на грани, возможен социальный взрыв. Но эти отчеты ложились под сукно или переписывались в угоду начальству, чтобы не расстраивать 7-й этаж. Система, построенная на лжи и страхе, дала сбой, обратная связь с обществом была полностью разрушена. Президенту докладывали, что протесты организованы кучкой маргиналов на деньги оппозиции и что ситуация под полным контролем. Почему никто из огромного штата советников не осмелился сказать правду, что против них выходит не оппозиция, а народ? Март 2010 года стал месяцем Курултаев.
Оппозиция, которая долгое время была раздроблена и запугана, начала объединяться перед лицом общей угрозы. Они выдвинули ультиматум властям: отменить повышение тарифов, вернуть стратегические объекты государству и убрать родственников президента из власти. Это был последний шанс для Бакиева пойти на компромисс и сохранить лицо. Но вместо переговоров была запущена машина репрессий. Жаныш Бакиев был уверен, что силу можно подавить только еще большей силой. Был ли у президента шанс остановить маховик насилия в тот момент, или он уже стал заложником своих силовиков? В ночь на 6 апреля началась спецоперация по нейтрализации лидеров оппозиции. Их арестовывали в домах, в аэропорту, на улице, увозили в следственный изолятор ГСНБ. Власть надеялась обезглавить протест, думая, что без вожаков люди разойдутся по домам. Это была роковая ошибка, основанная на непонимании психологии кыргызского народа. Аресты лидеров не испугали людей, а наоборот, разъярили их. Стихийные митинги начали вспыхивать по всей стране, и центром сопротивления стал Талас. Почему стратегии спецслужб не просчитали, что арест популярных политиков станет катализатором восстания, а не его концом? События в Таласе 6 апреля развивались стремительно. Толпа захватила здание областной администрации и взяла в заложники министра внутренних дел, который приехал наводить порядок. Кадры избитого министра облетели всю страну, показав, что власть слаба и ее можно победить. Страх исчез. Люди увидели, что король голый, и что милиция не готова умирать за интересы семьи. Это был переломный момент, точка невозврата. Понимали ли в Бишкеке, отправляя спецназ в Талас, что они начинают гражданскую войну, в которой у них нет шансов на победу? Глава. Кровавый апрель. Утро 7 апреля 2010 года в Бишкеке началось с тревожной тишины, которая быстро сменилась гулом толпы. Люди собирались у здания форума, где находился штаб оппозиции, требуя освобождения своих лидеров. Спецназ попытался разогнать собравшихся, используя слезоточивый газ и резиновые пули, но это лишь раззадорило протестующих. В какой-то момент митингующие захватили грузовики с оружием и спецтехнику, и колонна двинулась в сторону Белого дома. Свидетели тех событий говорят, что в воздухе висело ощущение неизбежной трагедии. Кто отдал тот первый приказ стрелять на поражение, превратив политический митинг в бойню? На крыше Белого дома и в окнах 7-го этажа заняли позиции снайперы. В их прицелах были не вооруженные боевики, а простые парни, многие из которых пришли с голыми руками. Когда прозвучали первые выстрелы боевыми патронами, толпа не разбежалась, как рассчитывали власти. Наоборот, люди, видя падающих товарищей, с еще большей яростью пошли на штурм ворот. Это был феномен, который не могли объяснить военные психологи. Страх смерти отступил перед жаждой справедливости. О чем думали те, кто нажимал на курок, глядя в оптический прицел на своих сограждан? Внутри Белого дома царила паника. Чиновники, еще вчера чувствовавшие себя хозяевами жизни, срывали галстуки, баррикадировали двери кабинетов и искали пути отхода. Курманбек Бакиев, по свидетельствам очевидцев, находился в своем кабинете, отказываясь верить в происходящее. Ему докладывали, что ситуация под контролем, в то время как площадь Ала-Тоо уже была залита кровью. Брат президента Жаныш, руководивший обороной, требовал от подчиненных стоять до конца, обещая подкрепление, которого не существовало. В какой момент президент осознал, что его власть закончилась, и единственное, что осталось, это спасать свою жизнь? К середине дня счет раненых и погибших шел на десятки. Больницы города были переполнены, врачи оперировали прямо в коридорах. Люди на площади, несмотря на снайперский огонь, продолжали таранить ворота грузовиками.
Это было народное восстание в чистом виде, без лидеров и сценариев, движимое коллективным гневом. В это время из здания правительства начали выбегать сотрудники, переодетые в гражданское, пытаясь смешаться с толпой. Миф о несокрушимости режима Бакиевых рухнул за несколько часов. Готовы ли мы сегодня честно ответить на вопрос, можно ли было избежать этого кровопролития, если бы власть вовремя пошла на уступки? Вечером 7 апреля, когда стало ясно, что Белый дом не удержать, кортеж президента на огромной скорости вырвался из ворот и направился в сторону аэропорта, а затем на юг страны. Бакиев бежал, оставив своих сторонников, своих министров и разграбленную страну. Вслед за ним, разными путями, покидали Кыргызстан и другие члены клана — Максим, Жаныш и остальные принцы. Они увозили с собой деньги, документы и тайны, но оставляли после себя 87 погибших и сотни искалеченных судеб. Чувствовали ли они раскаяние, покидая землю, которую обещали сделать процветающей, или их волновало только сохранение награбленного? Последствия тех дней мы ощущаем до сих пор. Сгоревший Белый дом восстановили, но шрамы в душах людей остались навсегда. Судебные процессы над виновниками длились годами, многие получили сроки заочно, но главные фигуранты так и остались недосягаемыми для правосудия, живя в комфорте за границей. Это открытая рана на теле нации, напоминание о том, какой высокой может быть цена свободы. Усвоили ли мы главный урок апреля? Что власть, стреляющая в свой народ, подписывает себе смертный приговор в ту же секунду, когда звучит первый выстрел. В следующей главе мы подведем итоги правления клана и попытаемся понять, почему история в Кыргызстане имеет свойство повторяться. Мы заглянем в будущее и спросим себя, застрахованы ли мы от появления новых драконов, и что нужно сделать, чтобы апрельская трагедия никогда больше не повторилась. Представьте себе ситуацию, когда президент целой страны, сбежавший из столицы, превращает родное село в укрепленный форт, прикрываясь женщинами и стариками как живым щитом. В те тревожные апрельские дни 2010 года село Тейт на юге Кыргызстана стало центром политического торнадо, грозившего разорвать республику на две части. Очевидцы тех событий, местные жители, до сих пор с ужасом вспоминают, как во дворах их домов устанавливали пулеметные гнезда, а по улицам ходили вооруженные люди, готовые стрелять в любого, кто приблизится. Что заставило Курманбека Бакиева думать, что он имеет право развязать гражданскую войну ради сохранения личной власти, и кто те люди, которые до последнего стояли рядом с ним, готовые пролить кровь соотечественников? Эти 9 дней после бегства из Бишкека стали, пожалуй, самым опасным периодом в новейшей истории страны. Бакиев, обосновавшись в родовом гнезде, пытался собрать альтернативное правительство и мобилизовать сторонников, играя на региональных чувствах. В его речах звучали призывы перенести столицу на юг, что фактически означало раскол государства. Спецслужбы Временного правительства перехватывали телефонные разговоры, в которых обсуждались планы по захвату административных зданий в Оше и Джалал-Абаде. Это была агония режима, который, подобно раненому зверю, был готов укусить напоследок как можно больнее. Понимал ли он, что своими действиями ставит под угрозу само существование кыргызской государственности на карте мира? В это время за кулисами шла напряженная дипломатическая игра, о деталях которой мы узнаем только спустя годы. Лидеры мировых держав — России, США, Казахстана — вели непрерывные переговоры, пытаясь убедить беглого президента сложить полномочия и покинуть страну во избежание большой крови. В архивах дипломатических ведомств хранятся стенограммы этих тяжелых разговоров, где аргументы варьировались от гарантий личной безопасности до прямых угроз силового захвата. Бакиев
торговался до последнего, пытаясь вывести с собой не только семью, но и активы. Какую цену он запрашивал за свой отъезд и почему международные посредники были вынуждены пойти на сделку с человеком, чьи руки были в крови. 15 апреля развязка наступила. В аэропорту Джалал-Абада приземлился военный самолет из Казахстана. Операция по эвакуации проходила в обстановке строжайшей секретности, под прицелами снайперов, так как никто не мог гарантировать, что разъяренная толпа не прорвется на взлетную полосу. Бакиев улетал, оставляя своих сторонников, которые поверили его обещаниям бороться до конца, на произвол судьбы. Это было предательство не только народа, но и тех, кто был готов защищать его в Тейте. Что чувствовали эти люди, глядя на удаляющийся в небо самолет, понимая, что их просто использовали как разменную монету в большой игре? Но даже после отлета экс-президента напряжение не спало. В Тейте остались склады с оружием и группа непримиримых сторонников, которыми руководили братья Бакиева, не успевшие или не захотевшие улететь первым рейсом. Последующие дни были отмечены локальными стычками и спецоперациями по зачистке, в ходе которых были найдены тайники с миллионами сомов наличными, деньгами, предназначенными для финансирования беспорядков. Эти пачки денег, перетянутые банковскими резинками, стали символом того, что любовь к лидеру покупалась за наличный расчет. Если бы эти средства дошли до адресатов, сколько еще жизней могло бы унести эхо апрельских событий? История бегства Бакиева — это хрестоматийный пример того, как диктаторы, потеряв власть, теряют и остатки достоинства. Вместо того, чтобы принять ответственность за свои приказы, он выбрал путь шантажа собственной страны угрозой раскола. Мы должны помнить эти 9 дней в Тейте как напоминание о том, насколько хрупок мир, когда амбиции одной семьи ставятся выше интересов нации. Остались ли в политической элите Кыргызстана силы, которые до сих пор мечтают о реванше и используют те же методы регионального раскола, что и беглый президент? В банковских хранилищах Бишкека в ночь с 7 на 8 апреля происходило то, что следователи позже назовут величайшим ограблением века. Пока на площади Ала-Тоо еще дымились покрышки, а врачи боролись за жизни раненых, в офисах Азия Универсал Банка и других подконтрольных семье финансовых структур кипела работа. Инкассаторские машины, набитые мешками с валютой, выезжали из подземных паркингов в неизвестном направлении, минуя все посты. Камеры наблюдения были предусмотрительно отключены, но показания охранников рисуют картину тотального вывода активов. Кто координировал эту операцию по опустошению национальной казны, пока страна была погружена в хаос безвластия? Максим Бакиев в момент революции находился в США на экономическом форуме, но его финансовая гвардия в Бишкеке действовала по заранее утвержденным протоколам на случай ЧП. Через систему электронных платежей SWIFT за несколько часов были проведены транзакции на сотни миллионов долларов в офшорные зоны. Деньги уходили в банки Латвии, Кипра и Китая, растворяясь в лабиринте подставных фирм. Это был не хаотичный грабеж, а высокотехнологичная операция по эвакуации капитала, сравнимая с военной. Как получилось, что международная система финансового мониторинга не заблокировала эти подозрительные переводы, позволив клану обеспечить себе безбедную старость за счет народа Кыргызстана? Особый интерес вызывают вскрытые банковские ячейки, которые арендовали приближенные к семье лица. Когда следственная группа Временного правительства наконец добралась до хранилищ, они обнаружили десятки пустых ячеек. На полу валялись лишь обрывки упаковочной бумаги и пустые конверты. Но в некоторых ячейках, которые не успели вычистить, были найдены килограммы золотых слитков и документы на недвижимость в Европе.
Это были личные заночки элиты, накопленные за 5 лет безудержного воровства. Куда исчезло содержимое тех ячеек, которые успели опустошить, и не всплывают ли эти активы сегодня на аукционах в Лондоне или Дубае? Крах Азия Универсал Банка стал тяжелейшим ударом для экономики страны. Тысячи предпринимателей потеряли свои оборотные средства, пенсионеры лишились сбережений, а государственные предприятия оказались на грани банкротства, так как их счета были заморожены. Это была финансовая бомба замедленного действия, заложенная Максимом Бакиевым под фундамент государства. Временному правительству пришлось национализировать банк и вливать в него колоссальные средства, чтобы не допустить коллапса всей банковской системы. Осознаем ли мы, что каждый гражданин Кыргызстана фактически заплатил из своего кармана за спасение банка, который был инструментом обогащения одной семьи? Среди исчезнувших активов были не только деньги, но и реестры акционеров крупных компаний. В суматохе были уничтожены или вывезены серверы с базами данных, что создало правовой хаос на годы вперед. Рейдерские захваты, начавшиеся при Бакиевых, продолжились и после их бегства, так как стало невозможно доказать, кому на самом деле принадлежит тот или иной завод или пансионат. Это было наследие мутной воды, в которой удобно ловить рыбу новым хищникам. Кто воспользовался этим хаосом, чтобы прибрать к рукам бесхозные активы, и не стали ли новые владельцы продолжателями традиций бакиевского бизнеса? Финансовое эхо той ночи слышно до сих пор. Международные суды по возврату выведенных активов тянутся десятилетиями, требуя огромных затрат на юристов. Но результат остается скромным. Деньги, украденные у беднейшей страны региона, надежно защищены законами западных демократий о частной собственности. Это горькая ирония. Средства, выкачанные преступным путем, теперь работают на экономику тех стран, которые учили Кыргызстан демократии и прозрачности. Есть ли у нас шанс вернуть хотя бы часть этих миллиардов? Или мы должны признать, что они стали платой за наш горький опыт? В элитном районе Минска, за высоким забором, стоит особняк, который местные жители называют резиденцией кыргызского хана. Именно здесь, под личной защитой президента Беларуси Александра Лукашенко, нашел убежище Курманбек Бакиев и его семья. Получив гражданство и новые паспорта, они ведут жизнь, полную комфорта, в то время как на родине их имена стали синонимом тирании. Редкие кадры папарацци показывают постаревшего экс-президента, гуляющего с внуками, или его сыновей в дорогих ресторанах. Как человек, приговоренный на родине к пожизненному заключению за массовое убийство, может спокойно наслаждаться свободой в центре Европы? Судебный процесс по событиям 7 апреля длился несколько лет и стал беспрецедентным в истории Кыргызстана. В зале суда, в специально сооруженной железной клетке, сидели бывшие министры, советники и офицеры спецслужб, но главные места, места Бакиевых, пустовали. Суд проходил заочно. Свидетели, раненые, потерявшие сыновей матери, инвалиды-колясочники, давали показания, глядя на пустые скамьи. Это был суд над призраками, над системой, которая физически отсутствовала, но незримо присутствовала в каждом слове обвинения. Чувствовали ли судьи и прокуроры бессилие от того, что главные виновники находятся вне их досягаемости? Приговор был суровым. Курманбек Бакиев — пожизненное лишение свободы, Жаныш Бакиев — пожизненное, Максим Бакиев — пожизненное с конфискацией имущества. Общий срок заключения для всех членов клана и их приближенных составил сотни лет. Но эти приговоры остались лишь на бумаге. Беларусь и Великобритания, где обосновался Максим, отказали в экстрадиции, ссылаясь на политический характер преследования.
Для западной Фемиды доказательства кровавой бойни на площади оказались недостаточными, чтобы выдать миллионера, инвестирующего в их экономику. Не является ли это двойными стандартами, когда геополитические интересы и деньги ставятся выше справедливости? Жизнь в изгнании не сделала их изгоями. Максим Бакиев, по данным расследователей, продолжает заниматься бизнесом, покупает элитную недвижимость в графстве Суррей и судится с бывшими партнерами в лондонском арбитраже. Его имя всплывает в скандалах с инсайдерской торговлей, но он каждый раз выходит сухим из воды, нанимая лучших адвокатов мира на деньги, выведенные из Кыргызстана. Это насмешка над правосудием. Украденные у кыргызских пенсионеров средства идут на оплату королевских адвокатов. Думает ли он иногда о тех парнях, которые остались лежать на брусчатке площади Ала-Тоо, или совесть — это роскошь, недоступная для принцев? Тем временем в Кыргызстане выросло целое поколение, которое знает об Акиевых только из учебников истории и рассказов родителей. Но травма, нанесенная обществу, не зажила. Разделение на своих и чужих, недоверие к власти, страх перед будущим — это тоже наследие того режима. Каждый раз, когда новый политик начинает строить себе дворец или назначать родственников на должности, люди вздрагивают. Неужели опять? Призрак Бакиевщины бродит по коридорам власти, напоминая, что дракон может вернуться в любом обличье. Усвоили ли мы уроки прошлого, или мы обречены ходить по кругу, меняя одних узурпаторов на других? Вопрос экстрадиции остается открытым и болезненным. Каждый новый президент Кыргызстана обещает вернуть беглецов и заставить их ответить перед законом. Но годы идут, а Бакиевы продолжают жить в своих резиденциях. Это создает опасный прецедент безнаказанности. Можно грабить, убивать, а потом просто улететь в другую страну и жить припеваючи. Готово ли международное сообщество пересмотреть свои принципы и помочь свершиться правосудию, или политическое убежище для диктаторов останется нормой в современном мире? В архивах Генеральной прокуратуры хранится документ под названием «Сводный акт ущерба», где сухим языком цифр подсчитаны потери страны за 5 лет правления клана. Речь идет о миллиардах долларов прямых хищений, но есть и другая графа — упущенные возможности. Это непостроенные заводы, разваленная система образования, деградировавшая медицина и, самое главное, потерянное время. 5 лет страна работала не на развитие, а на удовлетворение аппетитов одной семьи. Если разделить эту сумму на каждого жителя, получится, что у каждого из нас украли годы достойной жизни. Как измерить в деньгах разбитые надежды целого поколения, которое поверило в революцию 2005 года, а получило семейную тиранию? Но самое страшное наследие Бакиевых — это не экономическая дыра, а моральная деформация власти. Они показали, как легко можно переписать Конституцию под себя, как можно превратить парламент в нотариальную контору, а суды — в инструмент расправы. Этот вирус вседозволенности проник глубоко в государственный организм. Многие чиновники, которые служили Бакиевым и помогали строить их схемы, после революции быстро переобулись и заняли кресло в новой власти. Они принесли с собой те же методы, те же привычки, то же презрение к закону. Не потому ли борьба с коррупцией в Кыргызстане напоминает борьбу с гидрой, у которой вместо одной отрубленной головы вырастают две новые? Существует теория «убить дракона», согласно которой победитель дракона сам рискует превратиться в него. История Кыргызстана — яркое тому подтверждение. Бакиев пришел к власти под лозунгами борьбы с семейным правлением Акаева, но создал еще более чудовищную семейную систему. Это проклятый круг, разорвать который невероятно сложно. Мы должны честно спросить себя, дело только в фамилии президента
Или проблема кроется в самой системе, которая позволяет одному человеку узурпировать власть? Почему мы каждый раз создаем себе кумиров, чтобы потом свергать их ценой крови? Сегодня, проходя мимо мемориала погибшим в Ата-Беите, мы видим имена тех, кто отдал жизнь за свободу. Но лучшим памятником для них была бы не гранитная плита, а процветающая, справедливая страна, где закон один для всех. Пока же мы видим, что многие схемы, придуманные талантливыми менеджерами Максима, продолжают работать, просто сменив бенефициаров. Энергетика, таможня, горнодобывающая отрасль — везде торчат уши старых интересов. Не предали ли мы память героев апреля, позволив коррупции выжить и мимикрировать под новые условия? Этот фильм не просто хроника преступлений одного режима. Это зеркало, в которое мы должны посмотреть, чтобы увидеть свои ошибки. Бакиевы не прилетели с Марса, они вышли из нашей среды, они были частью нашего общества. Их жадность, их жестокость, их кумовство — это гипертрофированные пороки, которые есть в каждом из нас. Чтобы не допустить повторения, нам нужно убить маленького Бакиева внутри себя. Того, кто хочет дать взятку, чтобы решить проблему. Того, кто хочет устроить племянника на теплую должность. Того, кто готов молчать, видя несправедливость. Мы закрываем эту главу истории, но книга судьбы Кыргызстана пишется каждый день. И только от нас зависит, будет ли следующая страница рассказом о процветании или очередной хроникой переворотов и разочарований. Архивы могут гореть, деньги могут исчезать, но память народа стереть невозможно. Помните ли вы то чувство единства и надежды, которое было на площади после победы? И что мы можем сделать сегодня, чтобы эта надежда наконец стала реальностью, а не очередным миражом? Финальный вопрос к вам, зрители. Если бы завтра Курманбек Бакиев решил вернуться и попросить прощения, глядя вам в глаза, смогли бы вы его простить? Или есть преступления, у которых нет срока давности и права на искупление? В секретных архивах Службы национальной безопасности, в отделе, куда не имели доступа даже заместители министров, хранились папки с кодовым названием «Матрешка». Документы настолько конфиденциальные, что о их существовании знали лишь 3 человека во всей стране. В этих досье содержалась не информация о внешних врагах или террористах, а детальные поминутные расшифровки телефонных разговоров между самими братьями Бакиевыми, их женами и даже детьми. Зачем Жаныш Бакиев, возглавлявший службу государственной охраны и считавшийся железным кулаком режима, с маниакальным упорством собирал компромат на собственную плоть и кровь, записывая каждую ссору и каждую тайную сделку своих родственников? Почему эти записи, способные разрушить миф о нерушимом единстве семьи и вскрыть грызню за активы внутри клана, не были уничтожены даже в момент панического бегства, и какую страшную правду об отношениях братьев они скрывали? Глава. Архитектура паранойи. Система тотальной слежки, выстроенная в годы правления Бакиевых, не имела аналогов в истории независимого Кыргызстана по своему масштабу и цинизму. Это была не просто работа спецслужб по обеспечению безопасности первого лица. Это была сложная многоуровневая сеть шпионажа, где каждый следил за каждым, и никто не мог чувствовать себя в безопасности. Технические специалисты, работавшие в закрытых центрах прослушивания, позже рассказывали, что оборудование, закупленное за миллионы долларов через подставные фирмы в Израиле и Германии, позволяло перехватывать разговоры в радиусе нескольких километров от Белого дома, даже если телефоны были выключены. Эта аппаратура работала круглосуточно, записывая терабайты информации, которая затем анализировалась специальным аналитическим отделом, подчинявшимся лично брату президента.
Осознавали ли граждане, гуляющие по центральной площади, что их частная жизнь, их деловые переговоры и личные тайны становятся достоянием узкой группы людей, одержимых контролем? Внутри самого клана царила атмосфера глубокого недоверия, которую тщательно скрывали от посторонних глаз за фасадом семейных праздников и публичных объятий. Найденные расшифровки показывают, что братья жестко конкурировали между собой за контроль над таможенными потоками, наркотрафиком и кадровыми назначениями, часто используя шантаж и угрозы в адрес друг друга. Жаныш Бакиев, обладая силовым ресурсом, фактически держал в заложниках остальных членов семьи, собирая на них досье, чтобы в нужный момент иметь рычаг давления даже на президента. Это была банка с пауками, где родственные узы подменялись круговой порукой и страхом разоблачения, а любовь измерялась долей в прибыльном бизнесе. Как долго могла просуществовать власть, которая гнила изнутри, разъедаемая взаимными подозрениями и жадностью собственных создателей? Особое внимание в этой системе уделялось контролю над информационным пространством и журналистами, которые пытались вести независимые расследования. В архивах были найдены детальные планы операций по дискредитации неугодных репортеров, включавшие в себя не только прослушку, но и организацию провокаций, взлома электронной почты и скрытую видеосъемку личной жизни. Методы, которые использовались против прессы, напоминали худшие практики тоталитарных режимов прошлого века. За людьми устанавливалась демонстративная слежка, им присылали похоронные венки домой, а в редакциях случайно отключали электричество или находили нарушения пожарной безопасности. Целью было не просто закрыть рот критикам, а создать атмосферу липкого страха, когда журналист, садясь за статью, 10 раз подумает о безопасности своей семьи. Понимали ли кураторы этих операций, что, уничтожая свободную прессу, они лишают себя единственного зеркала, способного показать реальное положение дел в стране? Среди документов «Матришки» обнаружились и свидетельства того, как спецслужбы использовали полученный компромат для вербовки политиков и бизнесменов. Человека сначала ввели, собирая информацию о его слабостях, любовницах или скрытых доходах, а затем ставили перед выбором: либо полное подчинение и работа на клан, либо публичное уничтожение репутации и тюрьма. Именно так формировалась та самая ручная политическая элита, которая единогласно голосовала за любые инициативы президента и клялась в вечной верности, держа фигу в кармане. Это был парламент марионеток, дергаемых за ниточки компромата, и эта система казалась ее создателям идеальной и вечной. Но задумывались ли они о том, что человек, загнанный в угол шантажом, становится самым опасным врагом, который ударит в спину при первой же возможности? Паранойя режима достигла своего апогея в последние месяцы перед революцией, когда под колпаком оказались даже водители, повара и няни, работавшие в резиденциях. Семья боялась отравлений, боялась утечки информации о состоянии здоровья президента, боялась, что кто-то из обслуги может быть подкуплен оппозицией или иностранными разведками. Людей увольняли за малейшее подозрение, за неосторожное слово, за неправильный взгляд, создавая вокруг себя вакуум, в котором оставались только самые беспринципные лизоблюды. Эта изоляция от реальности, усиленная постоянным страхом предательства, сыграла злую шутку с Бакиевыми. Они перестали видеть реальные угрозы, сосредоточившись на поиске врагов под собственной кроватью. Не стала ли эта маниакальная подозрительность тем самым фактором, который ослепил их и не позволил увидеть надвигающийся цунами народного гнева? В апреле 2010 года, когда следственная группа вошла в офис компании, управлявшей крупнейшим золотым рудником страны,
Они обнаружили, что сейфы пусты, а жесткие диски серверов физически просверлены дрелью. Исчезли оригиналы концессионных соглашений, геологические карты с указанием новых богатых жил и, самое главное, черная бухгалтерия по вывозу неучтенного золота частными бортами. Кто отдал приказ уничтожить именно эти данные за час до штурма и какие объемы драгоценного металла на самом деле покинули недра Кыргызстана, минуя государственную казну, чтобы осесть в частных хранилищах Европы. Глава. Проклятие Золотых гор. История взаимоотношений клана Бакиевых с золотодобывающей отраслью — это отдельная глава в летописи разграбления страны, полная тайных переговоров и предательства национальных интересов. Сразу после прихода к власти новая администрация громко заявила о намерении пересмотреть кабальные соглашения по месторождению Кумтар, заключенные предыдущим президентом, и вернуть богатство народу. Однако, как показывают документы и свидетельства участников тех событий, вместо национализации произошла банальная смена крыши. Государственные интересы были подменены интересами одной семьи. В закрытых кабинетах шли торги не за экологию или налоги, а за пакеты акций и места в совете директоров для приближенных лиц. Как получилось, что лозунги о справедливости так быстро трансформировались в схемы личного обогащения? И кто были те теневые посредники, которые курировали этот процесс? В 2009 году было ратифицировано новое соглашение по Кумтору, которое власть преподнесла как великую победу дипломатии и экономики. Но если вчитаться в мелкий шрифт и проанализировать приложение к договору, становится ясно, что Кыргызстан фактически отказался от претензий на миллиарды долларов в обмен на призрачные обещания и символическое увеличение доли. Эксперты, которые пытались бить тревогу и указывали на невыгодность условий, были уволены или подверглись давлению, а депутаты парламента ратифицировали документ в спешке, не задавая лишних вопросов. Позже выяснится, что ключевую роль в этой сделке играли юристы из команды Максима Бакиева, которые выстроили схему так, чтобы основные финансовые потоки проходили через аффилированные с ними структуры. Знал ли Курманбек Бакиев, подписывая этот закон, что он фактически дарит иностранной компании индульгенцию на любые экологические нарушения в обмен на лояльность к своему режиму? Но Кумтар был лишь вершиной айсберга. Настоящая золотая лихорадка развернулась вокруг малых и средних месторождений, которые раздавались своим людям без всяких конкурсов. Лицензии на разведку недр превратились в валюту, которые расплачивались за политическую поддержку или дарили на дни рождения родственникам. В архивах Госгеологоагентства того периода царил полный хаос. Карты перекраивались, координаты участков менялись, а лицензии выдавались фирмам-однодневкам, зарегистрированным в офшорных зонах. Это была распродажа родины оптом и в розницу, когда земля, хранящая в себе таблицу Менделеева, уходила за бесценок в руки спекулянтов, чьей единственной целью была перепродажа актива. Сколько потенциальных инвесторов, готовых работать честно, отвернулись от Кыргызстана, столкнувшись с требованием отката в 50%. Особую тревогу вызывают сведения о так называемом неучтенном золоте, металле, который добывался на неучтенных участках или списывался как потери при производстве. Существуют показания бывших сотрудников аэропорта Манас, которые рассказывали о регулярных рейсах частных самолетов, загружаемых тяжелыми инкассаторскими ящиками без таможенного досмотра. Эти борты вылетали в направлении Швейцарии и Италии, и никто не смел задавать вопросы о содержимом груза, так как безопасность обеспечивали сотрудники службы госохраны. Если сопоставить эти данные с информацией о покупке элитной недвижимости семьей Бакиевых в Европе,
складывается пазл грандиозного хищения национального достояния. Можем ли мы сегодня оценить реальный масштаб ущерба, или истинные цифры навсегда остались в тех просверленных жестких дисках? Экологический аспект этой золотой лихорадки был не менее преступным. Ради снижения себестоимости добычи компаниям разрешалось игнорировать нормы безопасности, что приводило к загрязнению ледников и рек. Местные жители, пытавшиеся протестовать против отравления воды цианидами, объявлялись экстремистами и врагами прогресса. Против них возбуждали уголовные дела. Власть, которая должна была защищать природу и здоровье граждан, встала на сторону капитала, потому что сама была частью этого капитала. Это было предательство будущих поколений, которым останутся лишь пустые карьеры и отравленная земля. Чувствовали ли чиновники, подписывавшие разрешение на сброс отходов, что они совершают преступление против собственной земли, или звон монет заглушал голос совести? Сегодня, когда мы пытаемся вернуть контроль над недрами, мы постоянно натыкаемся на юридические мины, заложенные в те годы. Международные арбитражи, защищающие права инвесторов, опираются на документы, подписанные правительством Бакиева, и признают их законными. Это горькая ирония судьбы. Коррупционные сделки прошлого, оформленные по всем правилам западной юриспруденции, продолжают держать страну в заложниках. Есть ли у нас шанс разорвать этот порочный круг и доказать миру, что эти контракты были ничтожны с момента подписания, так как были скреплены взятками и откатами? Представьте себе тайную встречу в закрытом особняке на окраине Бишкека, где за одним столом сидели высокопоставленные генералы милиции и коронованные лидеры криминального мира. 12 человек, которые в нормальном государстве должны быть непримиримыми врагами, здесь, под звон бокалов, обсуждали раздел сфер влияния, маршруты наркотрафика и устранение неугодных журналистов. В тот вечер был заключен негласный пакт между властью и криминалом, который превратил государственные структуры в филиал организованной преступности, что заставило людей в погонах, дававших присягу служить закону, пожать руки тем, на кого они должны были надевать наручники, и кто был гарантом этого дьявольского союза. Глава. Криминальный симбиоз. Сращивание криминала и власти в период правления Бакиевых достигло таких масштабов, что порой было невозможно отличить бандита от чиновника, а милиционера от рэкетира. Этот процесс начался не случайно, а был частью целенаправленной стратегии по укреплению режима. Черный мир рассматривался как эффективный инструмент для решения деликатных проблем, с которыми не могли справиться официальные структуры. Криминальные лидеры, получившие карт-бланш от брата президента Жаныша, стали теневыми губернаторами регионов, контролируя рынки, транспортные перевозки и даже исход выборов на местах. В обмен на лояльность и выполнение грязной работы им позволялось безнаказанно грабить и убивать, зная, что телефонный звонок сверху закроет любое уголовное дело. Как общество допустило, чтобы понятия стали выше Конституции, а воры в законе превратились в уважаемых партнеров правительства? Одним из самых страшных проявлений этого симбиоза стали заказные убийства, которые потрясли страну в те годы. Громкие расстрелы депутатов, бизнесменов и милицейских начальников, которые осмеливались идти против системы, совершались среди бела дня, демонстративно и нагло. Следствие по этим делам всегда заходило в тупик. Улики исчезали, свидетели меняли показания или пропадали без вести. А исполнители, если их и находили, умирали в камерах при загадочных обстоятельствах. Это был конвейер смерти, работавший без сбоев, где роль судей и палачей выполняли люди, связанные с кланом. Знал ли президент, когда выражал соболезнования семьям погибших, что нити этих преступлений ведут в кабинеты его ближайших родственников?
Наркотрафик через территорию Кыргызстана в этот период превратился в хорошо отлаженную государственную корпорацию. По данным международных экспертов, объемы героина, проходившего через северный маршрут, выросли в разы, и это было бы невозможно без покровительства на самом высоком уровне. Сотрудники правоохранительных органов, которые пытались честно бороться с наркомафией, подвергались репрессиям, их увольняли или сажали в тюрьму по сфабрикованным делам. В системе МВД был создан специальный отдел, который официально боролся с наркотиками, а неофициально устранял конкурентов и контролировал поставки. Это была государственная измена в чистом виде, когда силовые структуры превратились в охранное агентство для наркокартелей. Сколько сломанных судеб и смертей от передозировки лежит на совести тех, кто наживался на этом смертоносном транзите. Особую роль в этой системе играл спорт. Под патронажем сыновей президента создавались многочисленные спортивные клубы и федерации, которые на деле являлись тренировочными лагерями для боевиков. Молодые крепкие парни, мечтавшие о спортивной карьере, вовлекались в криминальные схемы, становясь торпедами для рейдерских захватов и разгона митингов. Их воспитывали в духе преданности клану, внушая, что сила — это единственный аргумент, а закон — для слабаков. Именно эти спортсмены в черных куртках стали лицом режима на улицах, наводя ужас на простых граждан. Понимали ли тренеры и наставники, что они растят не чемпионов, а пушечное мясо для защиты украденных миллиардов? Кульминацией этого криминального беспредела стали события, когда криминальные авторитеты начали открыто вмешиваться в политику, диктуя свои условия парламенту и правительству. Известны случаи, когда депутатов вывозили на разборки к ворам в законе, чтобы объяснить им, как нужно голосовать. Государственная власть потеряла монополию на насилие, добровольно передав ее бандитам, и это стало началом конца. Когда государство начинает жить по законам зоны, оно перестает быть государством и превращается в территорию хаоса. Осознавали ли архитекторы этого альянса, что криминал — это зверь, которого невозможно приручить, и что рано или поздно он начнет кусать руку дающего? Сегодня, оглядываясь назад, мы видим, как глубоко метастазы этого союза проникли в тело общества. Криминальная субкультура, романтизация бандитской жизни, пренебрежение к закону — все это последствия тех лет, когда братки были героями дня. Многие из тех, кто начинал свою карьеру в бригадах черных или в коррумпированных отделах милиции, до сих пор находятся в тени, сохранив влияние и деньги. Удалось ли нам полностью очистить силовые структуры от оборотней в погонах? Или они просто затаились, ожидая нового удобного момента, чтобы возродить старые схемы? До последнего момента я верил, что мы строим Сингапур, говорит бывший сотрудник аппарата президента, который спустя 15 лет согласился нарушить обет молчания. Этот человек, чья подпись стоит под многими судьбоносными документами, утверждает, что существовал тайный план по полной ликвидации политической оппозиции как класса к 2012 году. Сегодня вечером мы впервые услышим детали этого плана. Как готовились списки на депортацию, как создавались лжепартии и как власть собиралась править вечно, не оглядываясь на Конституцию, используя самые современные технологии манипуляции сознанием. Глава. Лаборатория лжи. В последние годы правления Бакиева в Бишкеке высадился десант иностранных политтехнологов и консультантов, нанятых Максимом Бакиевым за огромные деньги. Эти люди, говорившие на английском и иврите, привезли с собой технологии, которые ранее использовались только в крупных геополитических конфликтах. Их задачей было не просто улучшить имидж президента, а полностью переформатировать политическое поле страны, создав иллюзию демократии при жестком авторитарном контроле.
В закрытых офисах ЦАРИ разрабатывались стратегии управляемого хаоса, создания искусственных конфликтов и стравливания различных групп населения, чтобы власть всегда выступала в роли единственного арбитра. Как получилось, что Кыргызстан стал полигоном для циничных экспериментов по манипуляции массовым сознанием? Одним из ключевых элементов этого плана была так называемая конституционная реформа, которая на деле являлась операцией по узурпации власти. Консультанты разработали сложную схему передачи полномочий от парламента и правительства к новому органу, президентскому совещанию, которое не было прописано ни в одном законе, но де-факто становилось высшей властью в стране. Это была попытка легализовать монархию под видом административной оптимизации. Документы, найденные в компьютерах советников, показывают, что они презирали местные элиты и народ, называя их в переписке туземцами, которыми нужно управлять с помощью красивых презентаций и жесткой силы. Чувствовали ли депутаты, голосовавшие за эти изменения, что они своими руками подписывают акт о капитуляции парламентаризма? Параллельно шла работа по созданию карманной оппозиции. Власть понимала, что полностью запретить инакомыслие невозможно, поэтому решила его возглавить. Создавались новые партии, финансируемые из черной кассы семьи, которые громко критиковали правительство по мелочам, но в главных вопросах всегда поддерживали курс президента. Это был театр марионеток, призванный создать видимость политической конкуренции для западных наблюдателей. Настоящие же оппозиционеры подвергались жесточайшему давлению. Их не пускали на телеканалы, срывали встречи с избирателями, обливали грязью в заказных статьях. Понимали ли граждане, смотрящие вечерние новости, что политическая картинка на экране — это срежиссированный спектакль, где все роли расписаны заранее? Особый цинизм заключался в использовании административного ресурса на выборах. Была выстроена система сетевого маркетинга по скупке голосов, когда квартальные и домкомы получали деньги за каждого приведенного на участок избирателя. В ход шли угрозы увольнения бюджетников, запугивания студентов и пенсионеров. Выборы превратились в фарс, где результат был известен задолго до дня голосования. Технологи Максима Бакиева гордились тем, что они взломали демократию, превратив ее в инструмент легитимации диктатуры. Но они забыли главный закон физики. Если закрыть крышку кипящего котла и закрутить все вентили, взрыв неизбежен. Неужели они думали, что народную волю можно бесконечно долго подменять цифрами в протоколах? В этой лаборатории лжи разрабатывались и планы по изменению культурного кода нации. Внедрялась идеология, оправдывающая богатство любой ценой, и культ сильной руки. Через подконтрольные СМИ насаждался образ Бакиева как отца нации, единственного гаранта стабильности, без которого страну ждет хаос. Это была попытка переписать историю и создать культ личности в 21 веке. Но кыргызский народ с его обостренным чувством справедливости и свободолюбием оказался невосприимчив к этой пропаганде. Почему заморские консультанты, получавшие миллионные гонорары, так и не смогли понять душу народа, которым они пытались манипулировать? Крах этой системы в апреле 2010 года показал, что никакие политтехнологии не могут спасти режим, который потерял легитимность в глазах людей. Консультанты сбежали первыми, бросив свои презентации и стратегии, как только запахло жареным. Но семена раздора и цинизма, посеянные ими, дали свои всходы. Мы до сих пор сталкиваемся с наследием той эпохи, с фейковыми новостями, с тролль-фабриками, с попытками манипулировать общественным мнением. Усвоили ли мы урок, что демократия — это не красивые слайды и неуправляемые партии, а честный диалог власти с народом, который невозможно подделать? Финальный вопрос к вам, зрители.
Если бы вам предложили прочитать одну страницу из тех самых секретных досье «Матришка», чье имя вы бы хотели там увидеть и какую тайну узнать, понимая, что эта правда может изменить ваше отношение ко многим современным политикам. В элитном районе графства Суррей, где стоимость особняков исчисляется десятками миллионов фунтов стерлингов, соседи одного поместья годами наблюдали странную картину. За высокими коваными воротами, оснащенными камерами с датчиками движения, жили люди, которые никогда не выходили на улицу без сопровождения охраны. А их мусор вывозился специальными службами, чтобы ни одна бумажка не попала в чужие руки. Это не дом наркобарона или голливудской звезды. Это крепость Максима Бакиева, человека, которого на родине обвиняют в хищении сотен миллионов долларов. Почему британское правосудие, зная о происхождении этих капиталов, предоставило ему убежище, и какие секреты международной финансовой системы он передал спецслужбам Запада в обмен на свою неприкосновенность? Жизнь принца в изгнании оказалась далекой от тюремной камеры, которую ему готовили в Бишкеке. Расследования показывают, что Максим Бакиев не просто сохранил выведенные активы, но и приумножил их, играя на фондовых биржах и инвестируя в стартапы Кремниевой долины. Однако в 2012 году удача, казалось, отвернулась от него. Американские прокуроры возбудили дело по обвинению в инсайдерской торговле и мошенничестве с ценными бумагами. Речь шла о махинациях с акциями на миллионы долларов, и ему грозила экстрадиция в США с последующим длительным сроком. Казалось, справедливость восторжествует, но внезапно дело было закрыто за недостаточностью улик. Какую сделку заключил сын экс-президента с американской Фемидой и чьи имена он сдал, чтобы купить себе свободу во второй раз? Существует версия, что Максим Бакиев стал ценным информатором для западных разведок, раскрыв схемы отмывания денег, которыми пользовались не только кыргызские чиновники, но и элиты других стран СНГ. Его знания о теневых банковских проводках, офшорных лабиринтах и подставных директорах стали той валютой, которой он оплатил свой билет в безопасную жизнь. Это циничная реальность геополитики. Человек, ограбивший свой народ, становится полезным инструментом в большой игре, и его преступления на родине перестают иметь значение. Осознаем ли мы, что украденные у наших пенсионеров деньги теперь работают на экономику тех стран, которые учат нас борьбе с коррупцией? Но даже в золотой клетке Лондона страх не отпускает беглеца. Окружение Максима рассказывает, что он одержим безопасностью, меняет номера телефонов каждую неделю и проверяет еду на наличие ядов. Это жизнь человека, который знает, что у него много врагов и что прошлое может настигнуть его в любой момент. Он пытается стереть свою историю, нанимая пиар-агентство для зачистки интернета от негатива, но клеймо сына диктатора невозможно смыть никакими деньгами. Счастлив ли он в своих огромных пустых залах, зная, что никогда больше не сможет пройтись по улицам города, где он вырос, не опасаясь плевка в лицо? Тем временем в Минске, в тени другого авторитарного режима, обосновалась старшая часть клана. Жаныш Бакиев, бывший глава службы госохраны, которого называют архитектором кровавого разгона, был замечен журналистами в центре белорусской столицы, выходящим из дорогого ресторана. Он не прячется, он живет открыто, пользуясь покровительством на самом высоком уровне. Для него Беларусь стала заповедником, где время остановилось, и где методы, которые он практиковал в Кыргызстане, считаются нормой. Что чувствуют родственники погибших 7 апреля, видя эти кадры, и почему международный розыск Интерпола оказывается бессильным перед политической волей одного человека, приютившего беглого генерала? В 2015 году в прессу просочилась информация о том, что Бакиевы получили белорусские паспорта на другие имена.
Это фактически делает их невидимыми для официальных запросов об экстрадиции. Они стали гражданами другой страны, растворились в системе, но их влияние на процессы в Кыргызстане, по слухам, не исчезло полностью. Аналитики спецслужб утверждают, что через подставных лиц они продолжают финансировать некоторые политические проекты и медиаресурсы на родине, пытаясь дестабилизировать ситуацию и отомстить своим обидчикам. Возможно ли, что часть политических скандалов последних лет — это эхо той самой мести, срежиссированной из Минского особняка? История с экстрадицией превратилась в бесконечный сериал, который длится уже более 10 лет. Каждый новый генеральный прокурор Кыргызстана обещает вернуть беглецов, отправляет тома уголовных дел в Минск и Лондон, но получает лишь вежливые, холодные отказы. Юридические формулировки скрывают простую истину. Никто не собирается выдавать людей, у которых есть миллиарды. Деньги стали их главным иммунитетом. Это горький урок для всего общества. Закон суров только к бедным, а для богатых существуют лазейки, позволяющие избежать ответственности за самые тяжкие преступления. Готовы ли мы признать свое бессилие в этой юридической войне? Или надежда на возмездие все еще жива? Представьте себе зал судебных заседаний в Бишкеке, где на скамье подсудимых вместо живых людей стоят фотографии. Суд над Бакиевыми, завершившийся заочным приговором, стал символом торжества справедливости на бумаге и ее отсутствия в реальности. Судья зачитывал приговор несколько дней, перечисляя эпизоды хищений, рейдерства и убийств. И каждое слово падало тяжелым камнем в тишину зала. Пожизненное заключение с конфискацией имущества, вердикт, который должен был поставить точку. Но конфисковывать было уже нечего. Активы были выведены, счета обнулены, а недвижимость переписана на третьих лиц. Кто из чиновников, ответственных за арест имущества сразу после революции, допустил эту преступную халатность, позволившую клану сохранить награбленное? Среди конфискованного имущества оказался знаменитый особняк Максима Бакиева в Бишкеке, который планировали превратить в реабилитационный центр для детей-инвалидов. Но даже это благое начинание погрязло в бюрократии и судебных тяжбах с подставными владельцами, которые вдруг появились из ниоткуда с документами на право собственности. Это показательный пример того, как глубоко коррупция въелась в государственную ткань. Даже имущество беглого преступника невозможно вернуть народу без многолетней борьбы с системой, которую он сам и создал. Не является ли это доказательством того, что Бакиевщина — это не фамилия, а диагноз всей нашей бюрократии? Особую боль вызывает судьба Фонда развития, через который прошли сотни миллионов долларов российского кредита. Эти деньги должны были пойти на строительство Камбаратинской ГЭС-1, проекта, который мог бы обеспечить энергетическую независимость страны на десятилетия. Вместо этого средства крутились в сомнительных банках, принося прибыль семье, а стройка так и осталась котлованом. Сегодня, когда мы снова ищем инвесторов для этого проекта, мы платим двойную цену, возвращаем украденный кредит и ищем новые деньги. Понимаем ли мы, что каждый киловатт электроэнергии сегодня стоит дороже именно из-за тех украденных миллионов? Но есть и другая сторона медали — человеческая память. В народе до сих пор ходят легенды о порядке при Бакиеве, о том, что он хотя бы дороги строил. Это феномен стокгольмского синдрома, когда жертва начинает оправдывать своего мучителя, забывая о крови и страхе. Пропагандисты, работающие на семью из-за рубежа, умело подогревают эти настроения в социальных сетях, создавая миф о «золотом веке», который был прерван бунтовщиками. Они играют на трудностях сегодняшнего дня, внушая мысль, что демократия принесла только хаос. Насколько опасна эта ностальгия по сильной руке,
И не готовит ли она почву для прихода нового диктатора, который пообещает порядок в обмен на свободу? Мы должны помнить, что режим Бакиева не был случайностью. Он вырос на почве разочарования первой революции, на слабости институтов и на нашей собственной готовности терпеть. Курманбек Бакиев не родился монстром, его сделала таким система и окружение, которая шептала ему на ухо, что он избранный. Это история о том, как власть развращает, и как абсолютная власть развращает абсолютно. Если мы не проанализируем эти механизмы, если не поймем, в какой момент президент превращается в хана, мы обречены наступать на те же грабли снова и снова. Видим ли мы сегодня в нынешней политике тревожные симптомы той же болезни, или мы предпочитаем закрывать глаза, пока не станет слишком поздно? В закрытых архивах остались документы, которые так и не были обнародованы. Речь идет о списках иностранных агентов влияния, получавших зарплату от Максима Бакиева, и о компромате на действующих политиков, который, возможно, до сих пор хранится в сейфах Лондона и Минска. Это бомба замедленного действия под фундаментом нашей государственности. Пока эти люди находятся во власти или в бизнесе, они уязвимы для шантажа со стороны беглого клана. Может быть, именно поэтому многие реформы в стране тормозятся, а громкие уголовные дела разваливаются. Кто из нынешней элиты боится того дня, когда Бакиевы решат заговорить и опубликовать свои архивы? Финальная глава этой драмы еще не написана. Бакиевы живы, они богаты, и, судя по всему, не потеряли надежды вернуться, если не физически, то политически, через своих ставленников. Они ждут момента слабости, ждут кризиса, чтобы предложить свои услуги и свои деньги. Но у Кыргызстана есть прививка от этой болезни — память о 7 апреля. Эта память записана не в учебниках, а в шрамах на телах раненых и в слезах матерей. Вопрос лишь в том, насколько силен наш иммунитет спустя годы, и сможем ли мы распознать волка в овечьей шкуре, когда он снова постучится в наши двери. Вглядитесь в лица тех, кто сегодня обещает вам процветание. Слушайте не их слова, а смотрите на их дела и на их окружение. История клана Бакиевых учит нас одному. Тирания начинается не с расстрелов, она начинается с маленькой лжи, с первого украденного миллиона и с первого кумовского назначения. Мы прошли через ад, чтобы усвоить этот урок. Но выучили ли мы его на самом деле? И последний вопрос, который должен задать себе каждый из нас, закрывая эту страницу истории. Если бы вы знали в 2005 году, какой ценой обойдется стране правление этого человека, вышли бы вы на площадь, чтобы привести его к власти, или история не знает сослагательного наклонения, и каждый народ заслуживает именно того правителя, которого он терпит.